Прежде чем я буду что-то говорить, я хочу сказать свидетельство, но я бы хотел бы перед тем, как я буду говорить, прочитать Слово Божье, где записано в книге пророка Исаии 66 глава, из первого стишка. Будем внимательны. Книга пророка Исаии, 66 глава, первый, с первой по второй стих. Итак, говорит Господь, небо престол мой, а земля под ножью ног моих. Где же построите вы дом для меня, и где место покоя моего? Задается вопрос. И второй стих говорит так. Ибо все это соделала рука моя. Слово моя говорит с большой буфи. Это говорит Господь, значит. Ибо все это соделала рука моя. И все это было, говорит Господь. А вот на кого я призрю на смиренную и сокрушенную духом и на трепещущего пред Словом Моим. Слава Господу, братья и сестры! Я рад, что я на этом месте вместе с вами, братья и сестры. И Господь, и Слово Божие призывает нас, чтобы мы ходили в смирении перед нашим Господом, ибо это благоприятно нашему Господу. Господь презирает на такие души. И я рад, что до этого места помог и мне, и вам, Господь. Слава Богу, я еще раз хочу сказать, братья и сестры, я в этой церкви с э, 14 лет. В 1982 году я приехал с э, Ровенщины, тут мои были родные сестры в Тарасовке, и я кон окончил 8 классов, и они меня забрали. Я сирота был, у меня умерла мама, папа женился э, на другой женщине, будем так говорить, мачеха, и она не очень жаловала меня. И сестры мои жаловались надо, надо мной и сказали – Папа, мы забираем его, пускай они идут с нами, потому что они видели, что отношение мачехи ко мне не было таким хорошим, как хотелось бы, как относится мама к своему сыну. Но отец, если отец, я ничего не хочу сказать про своего отца, что он был плохой, он христианин, он прошел войну, и он, вы знаете, указал путь к Господу и молился за меня, и я благодарен ему, он уже в вечности три года, как умер четвертый год пошел. Я благодарю Бога за моего отца. Но благодарю Бога также, что я попал на это место, что меня сестра забрала сюда. 14 лет. И вы знаете, я работал там в совхозе, малолетка был, работал, меня взяли на работу, так как объяснили ситуацию, что вот сирота, негде жить, негде работать, и меня взяли на работу. А моя сестра уже ездила на эту цер... в эту церковь на карьерную. И мне, представляете, в 14 лет пацану хотелось воскресенье, единственный день, день, воскресенья, когда наши Тарасовские ездили сюда, в эту церковь, на харемну. В совхозе была круглая неделя, рабочий день. С утра и до вечера рабочий день. Я работал автослесарем в гараже. Меня также загружали всякими сельскохозяйственными работами там слесоровать И единственный день воскресенья был выходной. И мы собирались утром в 6 часов на электричку, иногда так хочется спать, так хочется, единственный день воскресенья, хочется поспать. Но почему-то сердце влекло сюда, в эту церковь. Слава Богу, братья и сестры. Любовь к Богу, она превозмогала то, что я хотел спать, то, что мне хотелось, может быть, в юности моей. Но любовь к Богу, любовь к нашему Господу, любовь к церкви. Я знаю, что если я приеду в воскресенье в эту церковь, я услышу прекрасный хор, где некогда был э, в свое время Сергей Иванович хороший диригент этого хора. О, прекрасный хор. Прекрасный хор был. Тогда я не хочу сказать, сейчас плохой. Сейчас вас еще лучше. Но туда для моего сердца был прекрасный хор, братья и сестры, вы не поверите. Вы не можете представить, как мне было, когда я приехал в села, в села я не видел хора. Ну, у нас была там церковь, человек 25-30, где мой отец жил. И мои родители были верующие, конечно же. Но я не видел такого прекрасного хора, я не видел такого прекрасного пения, как здесь на карьерной, братья и сестры. И сердце мое влекло меня туда, сюда, в эту церковь. И мы каждое воскресенье утром собирались на электричку, бегом, кто пил чай, кто не пил, как говорят, но и в руки, и бегом на электричку, потому что надо было час ехать только электричкой до Киева потом еще с центрального вокзала, или же через метро, через троллей 27 добираться сюда, или же через каравай видачи, тут пешком. Короче говоря, надо было ехать два часа сюда, в церковь, и два часа с церкви добраться. Это четыре часа в 4 часа воскресенье, воскресный день нас только на дорогу, чтобы доехать в эту церковь. Представьте, какая любовь была к Богу, братья и сестры. Четыре часа потеряли для того, чтобы побыть вместе с детьми Божьими. Два часа пообщаться, помолиться Господу, рассказать все, что в твоем сердце накипело, может быть. С чем ты пришел пред лицем Господним? Я вспоминаю эти прекрасные минуты. Аллилуйя, слава моему Господу, что Он меня нашел и поставил на путь спасения именно в этой церкви. Прекрасная молодежь была. Когда я уже чуть-чуть подрос, там было 17-18 лет до армии, я помню тоже. Прекрасная молодежь была. Мы ездили, там были в пивнях и в Снетинке две старые старушки-сестры. Когда мы с молодежью ездили туда, они уже были такие старенькие, не могли бы за собой поухаживать. Как мы выносили с этих э, хатынок, эти матрасы, выбивали эту пыль. Как наши сестры, молодежь, я уже их не вижу, вижу, но ну, сестру Свету прекрасно знаю, и, ну, и старших пару сестер, остальные, не знаю, наверное, где-то разъехались. Мы выбивали эту пыль. Сестры белили перед Пасхой эту, эту маленькую хатинку этой сестры, знаете, я, меня что удивило в, эти, в этой старенькой сестры. Мы зашли туда, в волку стоит маленький столик, на этом столике лежит Библия открыта, очки лежат между Библией Сестре Было где-то ну, около 80 лет тогда. Ну, она читала с очками. И рядом с этой Библией лежал Кабзар. Я впервые тогда увидел в старом переплете Кабзар Стараса Шевченко, нашего поэта. И это говорило о том, что сестра, мало того, что она искренняя христианка, она читает Библию, но еще, еще, она, вы знаете, хорошая, любит Украину, любит свой народ. Я благодарю также Бога за эту сестру, слава Богу, братья и сестры. Мы посещали, мы тогда помогали многим. Молодежь была очень сплоченной, очень, как бы сказать, относилась так ревностно к добрым делам. Мы тут посещали также воинские части, помню, брат один сум служил, мы также ездили с молодежью после, утреннего воскр... после воскресного утреннего служения, ездили к этому брату, нам позвонили, что вот наш брат сум служит там, в Киеве, где-то разыщите, где-то час, номер части дали, и мы с сестрами, с братьями посещали этого солдатика, я помню, Саша его звали. И пришло время, я ушел в армию с этой церкви, и также меня, моя молодежь, наша молодежь, скорее не забыли, вы знаете. Когда я прослужил где-то, может быть, я знаю, месяцев 9, около года. И наша молодежь, я говорю, почему наша, потому что это моя, да, наша, да, братья и сестры. Они были такие, любящие Господа, мы любили друг друга и своих братьев. Они собрали посылочки каждому брату, в то время, который служил. И посылали туда э, в воинские части. И мне также пришла, пришла та посылка из, от нашей молодежи с карьерной. Я думаю, сестра Света помнит прекрасно. Наверное, она организовывала эту, эту миссию для того, чтобы не забывать наших братьев-солдат, которые служили на то время. Это было 1985 87 год. Я служил в городе Рязань. Это было в России. И вы знаете, в то время, в советское время было, когда они мне прислали эту баночку сгущенного молока, это тогда только под дефицит был, и какой-то копченой колбаски, палочку. Тогда вообще это только блатным выдавались под прилавкой. Это. А мои братья, мои сестры, моя молодежь, мне прислали в армию это, братья и сестры. О, слава Богу, как я благодарил тогда Господа. Как я многим свидетельствую своей воинской части. Смотрите, какие христианы. Я принес, раздал практически всю эту посылку с друзьями. Все, ну, там в армии, кто служит, знаете, что там не спрячется. Там пришел, все разделились, кушали, спасибо сказали. Но всем я засвидетельствовал, этим неверующим людям в армии, 90 человек рота. И все они собрались вокруг, стояли в кубрике, места не было доступиться. Ты громче говори, там, Каханевич. А иногда называли святым отцом меня. Святый отец, ты много громче говори, что ты там рассказываешь, мы не слышим. Я за Вот так христианская молодежь заботится друг о друге. И они поистину меня очень зауважали после этого. И говорили, мы бы хотели тоже ходить в такую церковь, как ты ходишь. Но еще более хочу сказать. В той посылке, лежали обыкновенные простые два листочка с обыкновенной тетрадкой школьной. Вот так вырваты из середины. И каждая сестра, каждый брат, кто хотел пожелать что-то брату, служащему в армии, они писали маленькие свои пожелания, ставили подпись и простыми карандашами рисовали или цветочек, или какой-то зайчика, что-то такое. Да, фигурку, да, какую-то. Сейчас смайлики. И это для меня было как в притчах написано, знаете, я скажу своими словами, вы вспомните, где-то написано, как глоток холодной воды в знойную жару, так добрая есть с, хорош... с хорошего края или как там, с дальней стороны. Как я не мог нарадоваться, ведь я это, этот бум, он меня практически до конца службы стерся в блокноте, я уже ему его, я его каждое утро читал. Я каждое утро молился, там мне помолился, и так же, вы знаете, в открытую. Господи, я благодарю тебя за эту сестру, что она написала такое прекрасный стишок. И на каждое утро, когда я вставал, я доставал с блокнота эти два листка и читал, и мне было приятно. Мне было приятно, что дети Божьи, они любят друг друга, они желают счастья, желают мира, желают Божьих благословений друг другу. Они не забывают, хотя в далеком краю. И это было приятно для моей души, что мы дети Божьи, что Господь не забывает нас, как и мы друг друга не забываем. Слово Божье, что если мать забудет родное дитя, я никогда не забуду, говорит Господь. И если дети, которые поклоняются такому Господу, они никогда не забудут, братья и сестры. Я очень был доволен этим. И это было еще раз и еще раз свидетельство того, что церковь сплоченная в едино, молодежь сплоченная в едино. Люди любят друг друга, люди чувствуют на расстоянии через любовь Господа Иисуса Христа друг друга. Это было очень приятно и большой поддержкой для меня. Хотя в то время я присяги не принимал, и там мавсабисты, и всякие мне сулили, что ты будешь и, и в дисбате, и где только у него не быть. Но Господь сохранил никого дисбата никого, ничего, потому что Господь за нас. Кто против нас? Правда, братья и сестры? Аминь. Слава Богу! Аминь. Если Господь за нас, то кто против нас? Слово Божие, что если касается вас, то касается зеницы ока моего, говорит Господь. Вот как любит нас да, Господь, братья и сестры. То касается вас или одного из детей этого сидящего в этом месте, то касается зеники, зеницы ока Господа нашего. Какая любовь чудная Божья к нам всем. И когда я пришел с армии в 1987 году сразу же летним днем, а в я принимал крещение, Владимир Иванович спокойно еще жил тогда, пастор в этой церкви. И Владимир Иванович, да, у нас было 8-9 человек, кажется, я уже то, что не помню. Я принимал там возле Московского моста, где всегда карьерное проводила крещение. последнее время, когда уже разрешили. Потому что раньше было такое время, что в Ирпень ездили, потому что тут не разрешали в Киеве власти. Потом уже, когда свобода разрешили, хотя еще был Советский Союз в то время, но уже разрешали. Я там в 87 году принял крещение. став полноценним дітям то тобто, есть членом церкви. Слава Господу, и сістри. Я благодарю Бога моєму, що Господь мене повел таким путем, що я там живу в Тарасовці, і ми потім, як вже брат Ваня, пастор говорив, филиал создали, построїли церковь, брат, брат мой, Коля старший був пастором, я как бы был в ньому, почали стройку і построили прекрасний дом, хоча не такий, як у вас, но ми благодарны Господу. Да, брат Ваня, слава Богу, что мы имеем дом, и уже у нас, как брат говорил, тоже больше за 100 человек, членов церкви. Ну что я могу еще сказать, братья и сестры? Господь любит вас, Господь любит нас, Господь каждого из нас любит. Почему? Потому что мы дети Его, Он нас нашел, Он нас поставил на это место. И хочет, чтобы мы дальше говорили людям свидетельство о чудных делах Божьих и о любви Господа Иисуса Христа. Как Он нас полюбил, так Он любит каждого в этом мире. И мы должны свидетельствовать для того, чтобы приобретать более душ для Царства Господа нашего Иисуса Христа. Чтобы Царство Божье распространялось больше и больше. Хотя сложное время, видите, в Украине сложное время, там на Востоке проблемы, но Господь хочет, чтобы мы не опускали своих рук, но чтобы наше сердце горело огнем любви к нашему Господу. Чтобы мы могли более и более могли свидетельствовать на, о любви чудной нашего Господа Иисуса Христа, людям, которые не познали Господа, и не приходили, и каялись, и церковь умножалась, и филиалы еще более расходились. Ну и в данный момент я живу там, в Тарасовке. со мной также сейчас мои две дочки и два сына здесь находятся, уже имею невестку и с дядя, слава Богу. Пусть Господь благословит как мою семью, так и вашу семью, так и церковь на карьерной обильных Божьих благословений желаю вам, вашим семьям, вашим деткам. Пусть церковь еще разрастается больше, пусть филиалы еще открываются. Царство Божье еще больше распространяется, любовь Божья к нам еще больше приближается, чтобы мы горели огнем любви к нашему Господу. А Ему за все пусть будет вечная слава. Аминь.